Я же сказал, что порт. Это не сам. Были повреждены элементы портовой инфраструктуры. Что-то загорелось, возгорение, возгорание тушили. Я так устала, и сирена заорала. Сейчас баба будет. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ті каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Немає жодних сумнівів, що наступні декілька днів в центрі уваги будуть перемовини і не тільки, а ще вкиди і погрози. З ким Росія збирається воювати ще і кого намагається залякати. Я вам розкажу сьогодні. А ви на старті нашої програми не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачите. І найголовніше. Це допомагаєте збройним силам України У нас в описі. Ви легко знайдете посилання на збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо гроші і дівчатам на куп'янський напрямок, на які вони будуть закупляти старлінки, оффлоу, рушниці протидронові і не тільки все необхідне для того, щоб сьогодні спиняти ту орду. Яка не може нас перемогти саме тому так багато ні і намагається створити російська пропаганда. Донайте нас, дивіться нас, підтримуйте нас і отримайте неймовірне задоволення. Я ж сказав штук. У нас прилетіла подруга. Це Не втам. А, втягне, у нас не фізить. уже. Просто Они, походу, попали опять. Вон они, кстати, летают. Усыляют. Я так устала, и Сирен заорала. А я только, понимаешь? Ты мне говоришь, типа, я говорю, сейчас там посмотрю. Сирен тут начинает орать. Во-во-во-во-во-во! А он фонарик... Блин. Вон они, терсиранные. Ну все. Жди, блядь. десятый, сейчас бах. Сейчас десятый, да, взрыв. По одному месту. Он он, он дым. Вот я с изрения сюда приехал. Иди, давай, да. О, сирена. Сейчас баба будет. Из Тюмрюка Краснодарского края приходили уточнения по последствиям атаки БПЛА. Были повреждены элементы портовой инфраструктуры из-за атаки беспилотников. Там что-то загорелось, возгорание тушили. Это вот данные на 2 часа 30 минут по Москве. В общем, надеюсь, что тоже без пострадавших это не уточняется. Временные ограничения также вводились в аэропорту «Пензы». В республике Северная Осетия Алания режим беспилотной опасности и опасность атаки в Дагестане и в аэропорту Минеральных Вод вводились временные ограничения. сообщение сообщения об опасности атаки беспилотников в Воронежской области, в Курской области, в Донецке ПВО отработало, ну и, собственно, над Курском тоже. Также в Макеевке ПВО работало, в Острогожском районе Воронежской области отдельно еще была объявлена тревога в связи с угрозой непосредственного удара беспилотников. И после этого пришла сводка от Минобороны в по данным министерства, с 20 до 23 по Москве дежурные средства ПВО уничтожили аж 44 украинских беспилотника. 30 из них над территорией Курской области, 8 над Ростовской, 3 над Белгородской, 2 над Воронежской и 1 над Брянской. После этого, в общем-то, не успокоились нацисты. Приходили сообщения из Курска непосредственно о том, что город подвергся атаке украинских беспилотников. По предварительным данным, там обломки сбиты БПЛА повредили окна в частных домах и автомобиль. Пострадавших среди жителей, к счастью, нет. В аэропорту Саратова вводились временные ограничения. В Севастополе объявлялась воздушная тревога. Это данные от губернатора Развожаева. На территории Краснодарского края то же самое. И в Краснодаре после этого вводились временные ограничения в аэропорту. Э Через какое-то время Севастополя воздушную тревогу э, сняли, ну, как всегда. Кроме того, в Самаре вводились временные ограничения на взлет и посадку самолетов. Беспилотная опасность также была объявлена в Мордовии. В аэропорту Ульяновска временные ограничения, в аэропорту Сочи. Ну, вот про Сочи уже писали, что отменили. До речі, а вот где не мы, это корабли, які, точнее, танкеры. Тіньового флоту, які просто зараз тонуть і в чорному морі, і не тільки нас звинувачують і наші західні друзі, і росіяни в тому, що ми підтоплюємо кораблі. Але це не ми. Ми завжди діємо офіційно відкрито і пишаємося нашими спецопераціями. А росіяни зляться а Росіяни нічого зробити не можуть ні з ким, тому як і завжди, щоб не зробив Лондон чи Вашингтон, дістанеться Києву. зараз. Пропагандисти погрожують, що Після цих атак від українських портів немає нічого залишитись. Так здається, вони і так в більшості свої розбиті. Ви цим займаєтеся від першого дня повномасштабного вторгнення. Після цих атак від портів України не має статися нічого. То есть там не должно быть вообще ничего целого, ни одной причальной стенки, ни одного перегрузочного терминала, ничего. А желательно еще это все заткнуть теми судами, которые туда заходят. Поскольку вы атаковали те суда, которые вы считаете враждебными, мы имеем как государство право сказать, что любая цель на территории Украины является абсолютно законной. И я напомню, что, например, чтобы дойти до Измаила, надо пройти по восьми фарваторам. И эти фарваторы просто, они там шириной иногда 20-30 метров. И затонувший там на фарваторе э, потопленный какой-нибудь, э, что называется, э, сухогруз, он на месяц, если не на... Ну, на годы нет, но на месяцы точно все это заткнет. То есть у нас в этом случае есть огромное количество возможностей непосредственного ответа. Другое дело, что, конечно, многие вещи заставляют, лично у меня вызывают вопросы. Опять же, мы помним атаку этих беков в эти же дни на Новороссийск. І чесно говоря, у мене в цьому випадку вопрос, почему мы чому ми до сих пор не, как бы, не сформували внятну стратегію наступательную на Чорному морі Порти Миколаївщини, Одесьчини це ж улюблена лю ваша забавка. І звісно, як кажуть росіяни, будь-яка ціль на території України законна. Зачекайте а. Хіба раніше у вас було якось інакше? Ви ділили на зони, тут заходите, а тут ні. Тут бити можна а тут ніколи в житті? Ні. Як і завжди, ви б'єте і вбиваєте де захочете і кого захочете. Ми ж тільки наносимо удари по стратегічним об'єктам, які, зокрема, приносять вам доходи для продовження війни. Ми знаємо, що вам боляче, але не треба нам погрожувати. Ви і так все це робите із нами кожного дня. База-то отбилась. База отбилась. А, был полный штиль. А, бэк шел под подтопленную И радар его не видели. Но с аэростатах их видно хорошо. Да, те самые аэростаты, о которых мы здесь говорим много-много лет. Мы как фонд вкладываем деньги в аэростаты, которые несут сейчас службу, как раз вот в небе. Видно хорошо. Просто необходимо уже четко распределить зону ответственности всех. Ну вот это один из ключевых моментов. У меня буквально вчера на эту тему был разговор, не буду уж упоминать э, звания и должности, но мне было сказано по потопленным, то есть по атакованным транспортам, а какое нам вообще дело, мы за это не отвечаем. И мне это Нет, очень... смотри, это значит бросил один блогер, которого давно пора сажать в тюрьму. Я беседовал с людьми, это полная лажа. Никто, естественно, из наших военнослужащих такой глупости не говорил. Государство поставит задачу, государство задачу решит. Вот, вот, Но вопрос. это, это вот типичный фейк, вброшенный подонком, которого давно надо, чтобы взяли за мягкое место и отправили в дезинфекцию армии. Этот человек, который оклеветал уважаемых людей, которые являются гордостью нашей страны и морской пехоты, писал о них такое, за что, в принципе, надо, чтобы в дверь товарищ майор постучал. Вот неясно, чего с каждого раза соловьев так заводится. Зараз він стверджує, що в європі нічим воювати із росіянами, та вони в принципі допоки і не збираються. Мовляв, якщо американці не дадуть допомоги, то все всі залишаться із голою дупою. Всі системи американські, абсолютно, все від супутників до будь-яких систем протиповітряної оборони, це від сполучених штатів Америки так, але ж і європейці мають свій ВВК. А куди виділи німців? Ти ж сам Шольцу погрожував засунути в дупу танк леопард. Вже його немає. А безпілотники ніхто в Європі не створює ракети, французи нічого не мають. Зрештою, безкінечно принижуючи і створюючи міф про те, що ніхто ні на що не здатен. Ви вже на цьому погоріли в 22-му році. Хто їм що з воювати. Якщо американці говорять ні допомоги, все, війна закінчується. Чим воювати? Не Система знаю, вот разведки это... американская. Допустим, Система тот... связи американская. У британцев ее нет, у французов ее нет, у итальянцев ее нет. Чем воевать будут? Я думаю, что мы недооцениваем возможности Европы в экономическом и их военной экономическом. Мы как потенциал. раз знаем их абсолютно точно. Ну... Достаточно почитать спутниковую группировку, посмотреть зону покрытия и понимание, как они работают. Если бы они могли, они давно бы уже от маска отказались. Давайте это же сейчас не подумаем над, над другим. Это вопрос времени. Я думаю, что может быть это и задача Соединенных Штатов состоит в том, чтобы под контролем Соединенных Штатов или под большим влиянием Европа была относительно автономна. И это Зачем? сейчас такой белый шум, потому что Зачем? война против России и европейцев Зачем? Перед, за тем, чтобы воевать против России. Зачем? Потому что эта задача стоит, которая Зачем? Чего нам... ты решил, что это а задача нет? Что решили, что этой нет, если потому Европа есть... мобилизуется, если, если, если 5% была... на оборону тратит, была... если эти деньги все не так. що таке значить було американство, вони дали бо весь арсенал оружия зараз. Я розумію, звідки ноги ростуть. Натівські чиновники пригрозили Росії, що вони можуть нанести превентивний перший удар. Дякую, Господи, хоч хтось згадав, що оце приладдя в штанах – це яєчка, і застосував їх принаймні вербально. Але і Росія має знати, що у європейців є воля, характер, що вони не бояться. И если нужно, они так будут себя защищать до последнего. Вот немцы пытаются построить заводы, не могут. Они говорили, мы выполним обещание по программам 2 миллиона, не смогли выполнить. Они сказали, мы сейчас поднимемся, сейчас поднатужимся, выдадим иное количество беспилотников, не смогли выдать. Но сейчас не смогли, через год смогут. А через год мы сделаем еще больше. Но Рудович, войне мы месяц от темы. Да. Нет, ты опять рассуждаешь из внутреннего ощущения, что Америке нужна война с Россией. Что дает Америке война с Россией? Я сказал по-другому и маленько. Америке нужно, чтобы Европа была относительно автономна в борьбе с Россией. Потому что, чтобы держать напряжение Россию. Именно Зачем? На... Зачем? Потому что оно, это выгодно Европе. Чем? Ну, потому что Россия в случае, надо ресурсы делать? с точки зрения. Почему американцам Россия надо не делать? отвлекается на решение других задач. Каких? На том же постсоветском пространстве. Да У нас за... масса вопросов да, слушайте, есть. Но Америка вообще об этом не думает. Это все нормально. Но мы об этом же думать Да Должить... ты думаешь неправильно, исходя из этого предлагаешь неправильный выход. Исходя из этого предлагаешь сейчас отвлечение на негодный объект, вместо того, чтобы заниматься российскими интересами в мягком подбрюше. Да нам вообще плевать на Украину. Нам надо добить и забыть. Ну а и наши программы, друзья. Целком и Больше не сможете сейчас смотреться за поребриком. Не то, та, чтобы там прям фан-клуб YouTube-канала Курбанова Лайк, окрім Гаспаряна, еще декількох пропагандистов, але, зрештою, так. Доступом до вільного інтернету в Росії користувалися, YouTube дивилися, ну а вже з наступного року, і як відомо, його збираються прикрутити. Тож на вулицях російських регіонів і міст вирішили розпитати, як самі росіяни ставляться до можливого блокування інтернету в Росії. Відповіді дивовижні, я не хочу бути спойлером, я лише хочу сказати, що в будь-якому питанні, в будь-якій темі, росіяни так чи інакше, але спаляться. их рабскую ментальность ну просто не перемогти. Как вы относитесь к возможной блокировке интернета в России? Отрицательно. Ты тут и так, и так. Лояльно? Да, да, да. У меня нет причин для каких-то претензий, до да, возражений и так далее. Если надо, то надо. я не считаю, что должна быть такая мера. Я даже не думала об этом. А если случится? Книжки есть, переживем. Не думаю, Wi-Fi есть. И Такого будет не будет. Будет больше времени для прогулок. Отлично. И на этом, друзья, в мене все. А я, звісно, закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. і обов'язково задонайте на 144 ту окрему механізовану бригаду. Хлопці і дівчата дуже чекають нашої допомоги, і кожна ваша гривня, кожен ваш євро чи долар цей донат має значення. це привітання нашим військовим, це нагадування, що вони там на фронті не одні. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До встречи!